Під час чергової 38-ї сесії Жовтоводської міської ради, яка відбулася в середу, 25 вересня, депутат міської ради Людмила Крижановська Гончарова зачитала звернення від фракції комуністів щодо ситуації на схід ГЗК. 3 сентября цього року в електронних а затем і в печатних средствах масової інформації появилася общения генерального директора ГП возможной про остановке производства четвертому кварталі 13-го года. ГП на Энергоатом в нарушение условий долгосрочного договора выкупите комбината без запланированных производства объем концентрата урана в количестве миллион пятьдесят тонн, да еще без учета и животного повышения цены на полтора процента. От наших избирателей, работников подразделений Возвока, ГМЗ, КПА, РМЗ, РСУ, АТХ поступают в адрес фракции вопросы о том. Что предпринимают депутаты городского совета и городской голова для недопущения остановки возвука? Понимая катастрофичность остановки предприятия для работников ГОКа и еще большую катастрофичность последствий остановки основного градообразующего предприятия для городского бюджета, имея опыт потери 13 тысяч рабочих мест на уничтоженных заводах «Электрон», «Юрс» и «ЖУС», просим вас поинформировать депутатский корпус, работников ОЗОКа и общественность города и ответить на следующие вопросы. Что предприняли по данному вопросу вы, как городской голова? Сколько финансовых средств недополучит городской бюджет в случае остановки возбока в четвертом квартале 2013 года? Каковы итоги работы руководства ВАЗГОКа вместе с Энергоатомом по решению данного вопроса на уровне Министерства энергетики и угольной промышленности? При отсутствии положительного решения по выполнению ГМЭНа на Энергоатом в условии досрочного договора по стопроцентной закупке запланированного к выпуску в 2013 году концентрата урана, в свою очередь предлагаем провести во Дворце культуры общественное слушание о дальнейшей судьбе города с приглашением народных депутатов, руководства Министерства энергетики и угольной промышленности, руководства Энергоатома, руководителей областной госадминистрации и областных советов Днепропетровской и Кироградской областей, а также представителей местных и центральных электронных и печатных средств массовой информации. Ну, с уважением члены фракции КПУ тут борются без ждал Жуков, Хавренко, Кержановская и Спасибо. Вы нарисовали ну совсем катастрофическую ситуацию вплоть до того, что уже руки надо поднимать, и что, что будет с городом дальше. Значит, такая ситуация она практически возникала уже несколько последних лет. Не отказывается, чтобы вы уже знали, на Энергоатом от покупки. Уранового концентрата. Значит, ну, последнее сведение, я постоянно общаюсь с генеральным директором по этому вопросу. Значит, <свят> будут закупать. Вопрос цены. Вопрос цены. То есть таким образом подталкивают комбинат к увеличению объема производства. Александр Геннадьевич постоянно работает с руководством на Вот Я полностью в курсе вопроса отказа в закупке нету. Є вопрос ціни. Ось вот так, вот на сьогодні. Вот. Нічого страшного, городу не грозит Пока. Депутат Дмитро Чорний висловив занепокоєння щодо несприятливої атмосфери, що склалася навколо інституту підприємництва стратегія. Зараз до мене звернулись люди, які там працювали. І така ситуація, що з осені 2012 року по осінь 2013 року. Звільнилося більше 50 працівників. У всіх причини ну як різні, але такого факту, що 50 працівників з інституту за рік звільнилося, я вважаю, що це якось по інституту по його іміджу дуже є. Хорошо, Дмитрий Сергійович, давайте так. Я вас розумію і підтримую, і дійсно я займався, але там ідуть процеси як необхідне. Потому что есть нормативы. Если ты преподаватель, там, кандидат наук, если ты зал кафедры, там, то ты кандидат наук, доцент. Вот много таких вот специалистов, ну, были не готовы по нормативам. Может, они хорошие преподаватели, но по нормативам, которые выдвигаются, они были не готовы и, к сожалению, не повышали свой уровень. Вот 50 человек – это, конечно, проблема. Вот. Я был в области, я встречался с первым замом главы э облдэш-администрации, который курирует эти вопросы. но ну, обсуждали эти проблемы. Приезжал и новый ректор, вместе мы там э -э, и управление образования, э -э, руководитель, департамент, да, он сейчас называется. Вот, ну, не наше оно подчинение. И сумели убедить они э -э Анатолия Федоровича, первого заместителя, что в принципе они действуют правильно и они хотят сохранить институт, поскольку он не, не пройдет переаттестации, если вот будет вот так вот, как было. Вот. Я небольшой в этом специалист, но люди грамотные были. Они, Анатолий Федорович как бы ну, с ними согласился. Я даже пообещал, говорю, тогда приглашайте кандидатов в наук, докторов в наук, мы на сессии решим и будем, чтобы они закреплялись, выделять даже им квартиры, потому что институт нужен, да, вот это, это вообще для нашего города, вот. будем выделять квартиры. Но действительно какой-то там процесс идет непонятный, там какая-то месть есть, что-то такое, хотя если начинаешь глубоко разбираться, ну месть в каком плане, ты выступал, выступала, а сам-то ты кто? И когда смотрят, так ты же не соответствуешь нормативам. Но это нехорошо, это не добавляет как бы в коллективе стабильности, да, порядка, все. Давайте обратитесь официально, как депутаты городского совета, на мое имя давайте, можете на имя совета, а можете на имя, может быть, ну несколько депутатов. Прямо я вам скажу куда. Вот, а там, где все решается. Давайте сделаем еще это. Потому что мы вот сейчас, вот сейчас мы не можем с вами на сессии говорить о слухах, 50 человек, а кто это, а что это, а может, это пенсионеры ушли. Мы запад сделаем. Запад давайте сделаем. Официально, прямо, можно на институт. Если не отреагирует нормально, вот, составьте, что вы хотите точно знать от института. Вот если не отреагирует, то тут, вот, вот, вот мы уже еще раз включимся, что он действительно ведет себя неправильно. Ну, я, я вот рассказал, где я был, что я делал, что хотел. Така На запитання депутата від КПУ Максима Ждана щодо роботи ринку міський голова Анатолій Кузьменко виказав свою позицію щодо роботи комунальних підприємств, що займаються комерційною діяльністю. Ні один із ні один совет в області не має магазинів, ринків, це бізнес. это торговля. У нас был в Турме, да, вот мы его с вами прикрыли, но еще не прикрыли, еще по судам прикрывается, а, тем более он да, кого-то тут финансировал, насколько я знаю. А это оказался бандит, вот сейчас есть решение суда, там полтора миллиона, это уже определено четко, я думаю, там больше, об, наличных денег, это уже четко определено. Это бизнес, понимаете, не должен быть бизнес в Совете. Мы, у нас коммунальные предприятия, которые работают в соответствии с тарифами, утвержденными нами или утвержденными государственными э, институтами. Да? Мы оказываем людям услуги, а это мы бросаем предприятие, ну торговля, что такое, это бизнес, это э, очень э, большая конкуренция. И вот они там творят, я не знаю, вот э, как бы я не могу ничего сказать на этого директора плохого. Вот назначили его, сразу поднялась, так сказать, э отдача. Вот если вы посмотрите, поедете, хотите посмотреть экономически. Вот когда того сняли, тут дрались так страшное дело. Оказалось, ну, как бы я это скажу, все, мы не досчитывали 600 тысяч. Вот так вот, как вы хотите проверить, проверяем, ну не досчитываемся этих денег. Выгнал. И вот много было сопротивления. Пришел новый. Э как бы э отдача да, от рынка Пошла вверх. Ну, а сейчас опять. Смотрим, они опять убыточны. Это бизнес. Его не должно быть в городском совете. Люксторг-магазин это тоже бизнес. Не хотите не надо. Это мне лично это не надо. Я просто э, считаю, что этого не должно быть, потому что его нету нигде. Только в желтых водах. Ну нигде нету э, рынка в, в городском совете. Нигде нету. Назовите мне хоть один город. Ни один город нету магазинов у городского совета. Это бизнес, это, это война там идет.